Всем привет! С вами Наташа, и мы продолжаем делать камин. В предыдущем видео у меня была просто черновая работа, был один корпус. Я покрасила в белый, прикрепила столешницу, тоже покрасила в белый. И потом сняла вот здесь, я клеила скотч, потому что когда начала красить, он начал немножко подниматься. И я решила, что здесь у меня будут кирпичики, и между кирпичиками, чтобы не было видно щелей, я штукатуркой замажу. Ну и потом началось самое сложное, наверное, в этой работе. Это приклеить плинтуса. Так как у меня нет углопила, я вручную это все на глаз примеряла. Вымеряла 45 градусов. Ну, вот так получилось. Кое-где у меня были косяки, но я это тоже замажу штукатуркой. И на общем фоне, я думаю, видно не будет. Ну а сейчас я приступлю к выкладке кирпичиков. Кирпичики я нарезала из обычной потолочной плитки. Размер краска, значит, я красила, у меня интерьерная, краска акриловая, белая. Если вы хотите, допустим, между кирпичиками потом прокрасить другими цветами, можете добавить в нее колер. Я так делала первый камин, он был из картона. Так, значит, кирпичики. Кирпичики у меня размером 24 на 6. С потолочной плитки выходит в длину 2 кирпичика. Так, точнее, ну, в ширину или в длину, без разницы. И по 6 сантиметров, не помню, сколько их штук, но вам их понадобится много. Здесь я вот нарезала, у меня были остатки там поменьшего размера, все равно где-то придется мне вырезать, где-то сужать кирпичики, поэтому это пока все на глаз. Сейчас начну клеить и вернусь к вам. Я разложила кирпичики, они у меня здесь еще не приклеены с этой стороны. С этой стороны я их уже начала приклеивать. Такая красота получается. Сейчас обклею вот эту сторону внутри и перейду к основанию и бокам. Вот я обклеиваю плиточкой. Как я говорила, я резала 24 на 6 кирпичики, но мне сейчас приходится очень много обрезать, поэтому те кирпичики, которые у меня были обрезаны, я их пока оставила, но буду их тоже резать. А остальные кирпичики я обрезаю по факту. То есть, допустим, вот я меряю, сколько у меня здесь расстояние, где 3 длинных плиточки у меня, я делю примерно на 3 и убираю по 5 миллиметров на расстояние между ними. И вырезаю по факту плитки. А что касается щелей, они почти все закрылись. Вот тут есть одна небольшая щелочка, но я ее замажу штукатуркой, как я уже говорила. Мне осталось приклеить, я приклеила уже бока на стоечках. Осталось приклеить основание и вот тут крышку основания. И буду мазать штукатуркой. Вот я обклеила все кирпичиками. Вниз добавила плинтус. Добавила козырек в топку. И сейчас буду обкладывать все гипсом. Вот такой красавчик у меня получается. Как выложу гипсом, я все это сниму и покажу. Я заштукатурила камин. Вот такой эффект получился. Сейчас я кое-где зашкурю, где были там косячки небольшие.
ну, лишнее там, где попало на кирпичики, под шкурю. И покрашу все белой краской. Очень красиво получается. Кирпичики прям как настоящие. Ну, я покрашу и покажу, что у меня получилось. Я покрасила камин краской, и пока краска сохла, покрасила угольки обычные, которые продаются для шашлыков в упаковке, лаком бесцветным. Стоил он в районе 250 рублей. И теперь мне еще понадобится вот такая гирлянда. На батарейках я ее покупала за 65 рублей. Только бдительная просьба красить в перчатках. Я красила в перчатках, у меня перчатки порвались. И вот что с моими пальцами. Вы можете, конечно, и не красить, но у меня живет вот такое чудо дома. И я знаю, что она будет сюда залазить и растаскает потом всю эту грязь по всему дому. Сейчас я уложу угольки в мою топку, украшу это все гирляндой и покажу, что получилось. Вот такая вот красотища у меня получилась. Здесь я тоже украсила гирляндочкой, такой же на батарейках, и украсила все свечками и вот такой красивой баночкой. Дальше я буду делать еще декорации к Новому году на этот камин. Кому интересно, подписывайтесь, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Ставьте лайки и подписывайтесь. А на этом у меня видео заканчивается. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.